Рос белый бровик, строит гнездо. Ветерок появился, раздувает перья дрозда. Сегодня обещали около 15 градусов тепла. Дрозд белый бровик. Четвертого мая. У него белая бровь над глазом, потому он называется белая бровик. Собирает. Или не сдам материал, просто белый бровик. Нравятся мне эти птички. Так поет Гореховская. Я ее услышала. И потом увидела. Я гляжу на землю сквозь ограду. И землю под цвет земли. И даже травы. У него над хвостом зелененькой. Он ищет ком. Дрозд-ревенник, а поет дрозд-белобровик.